Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй. Тише, тише. А, черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Громко. Что там случилось? Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось.
шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь? Не вздумай больше играть со мной! Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Что за шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец!